Для многих нижегородцев, да и россиян в целом, паркур остается киношным видом спорта. Так уж получилось, что многие заниматься стали под впечатлением от просмотра Ямакаси или 13-го района. А ведь это целая культура, наравне с хип-хопом, только зародилась она на французских улицах и во дворах. Оказывается, что в трейсер берут и девушек. Шарлотта преодолевает препятствия уже 4 года. Занятия совмещаются с учебой на маркетолога и путешествиями. Этот вид спорта для всех. Не нужно иметь какого-то блестящего спортивного прошлого, чтобы начать заниматься. Просто приходи и начинай. Заниматься паркуром могут даже дети. На прыгучих иностранцев, раскрыв рты, смотрят нижегородские мальчишки. Артем специально попросил маму привести их сюда, чтобы наконец-то увидеть сумасшедшие трюки. Ну и, конечно, в будущем все это повторить. Можно сделать, перепрыгнуть через что-нибудь очень, очень далеко. Ну а как ты думаешь, травмы-то есть в этом виде спорта? Я думаю, что да, можно сделать очень много травм. Потому что этому надо учиться, я думаю, что года два, не меньше. Там мог научить правильно делать шпагат, растяжку всякую. Кажется, что начнут уже завтра. Главное, что мама не против, хоть и побаивается. Мне вообще очень страшно, но у меня такой выбор. Или они будут заниматься во дворе с ребятами, которые не знают, как это сделать. Но ну, это опасно все-таки. Или будут в зале с тренером заниматься. Вместе с французскими коллегами разминаются и нижегородские трейсеры. Площадку выбрали что надо стадион-водник. Чего-чего, а уж развалины препятствий тут предостаточно. Каких-то супер трюков, в которых так много фильмов про паркур, мы не увидели. Может быть, потому что в этом виде спорта есть золотое правило. Не уверен, не делай. Поэтому совет для начинающих подходить к делу с головой. Никогда не нужно ускорять события, надо начинать мало-помалу, с точечных прыжков, не надо сразу задирать планку, нужно набираться опыта, причем это можно делать даже на земле, не поднимаясь ни на какие высоты. Тамара рассуждает как учитель, чтобы сильно впечатлительные не пошли после показанных прыжков с крыши или через заборы их повторять. Кстати, изобилием трюков был богат недавно прошедший чемпионат мира на острове Санторини. Там была организована специальная трасса длиной около 200 метров, в общем, раздолье. Российский спортсмен Александр Зюлев смог запрыгнуть на пьедестал и стал вторым антон гранин василий низов объективно ннтВ